Здравствуйте, дорогие подписчики и гости канала. В сегодняшнем видео я вам покажу несколько упражнений, которые помогают высвободить дыхательные пути и уменьшить затрудненное дыхание. Эти упражнения нацелены на увеличение подвижности верхней грудной апертуры подключичного пространства, которые задействованы в акте дыхания. Давайте перейдем к самим упражнениям, посмотрим их и выполним. И в конце видео я вам расскажу свой случай. Итак, переходим к упражнениям. Упражнения можно делать стоя, можно делать сидя, так как вам будет удобно. Первое упражнение. Сгибаем руки в локтях 90 градусов и сводим их перед собой, слегка сгибаясь в позвоночнике в грудном отделе. Это фаза выдоха. Делаем вдох и со вдохом разводим руки в стороны и слегка разгибаемся в позвоночнике, в грудном отделе. И делаем выдох. На выдохе сводим руки и слегка сгибаемся в позвоночнике, в грудном отделе. И таких циклов вдохов-выдохов делаем 5 раз. 2. 3. 4. 5. Встряхнули руки. Следующее упражнение. Движения те же, руки также, но фазы вдоха-выдоха меняются местами. То есть, когда мы идем в раскрытие, мы делаем выдох. Когда мы сводим руки и сгибаем грудной отдел, мы делаем вдох. И так 5 раз. 2. 3. 4. 5. Встряхнули руки. Следующее упражнение. Руки в стороны, ладони вниз. Со вдохом мы разворачиваем ладони вверх и слегка разгибаемся в позвоночнике в грудном отделе. С выдохом разворачиваем ладони вниз и слегка сгибаемся в грудном отделе позвоночника. И так делаем. 1. 2. 3. 4. 5. Достаточно. Так, следующее упражнение. Мы делаем замыкание горла. То есть опускаем подбородок в ямочку между ключицами и грудиной. На соединении ключиц и грудин, вот сверху них ямочка, мы подбородком тянемся в эту ямочку. И делаем выдох. И вдох. Выдох. И вдох. 3.
4, 5. Следующее упражнение. Мы выводим руки перед собой. Не сильно вверх задирая, а приблизительно вот на таком уровне, то есть на уровне плеч. Ладони на уровне плеч. И со вдохом поднимаем руки вверх. И слегка подтягиваемся руками вверх. С выдохом опускаем руки до начального положения. Итак, поехали. Раз. Два. Три. 4. 5. Достаточно. И теперь следующее упражнение, оно практически такое же, только на фазе, когда мы руки поднимаем вверх, мы делаем еще до вдох. И тянемся вверх. И на выдохе опускаем руки в исходное положение. Итак, вдох, да, вдох и выдох. Раз. Два. Три. 4. 5. И теперь последнее упражнение – это дыхание с сопротивлением выдоха. То есть дышим через кулачок. Делаем трубочку как бы в кулачке. Входное отверстие чуть побольше делаем. И выходное отверстие чуть поменьше заужаем, чтобы было сопротивление воздуха. Вдыхаем воздух через нос и выдыхаем через кулачок. Вдохи и выдохи равномерные. То есть, например, если вы на 4 делаете вдох, на 4 делаете выдох. Так дышим 2 минутки. Поехали.
Я ориентируюсь на свой внутренний таймер. Думаю, что 2 минутки уже прошло. Вот такие вот упражнения. После некоторых упражнений в процессе может закружиться голова. Сделайте паузу, остановитесь, немножко передохните и продолжите выполнять упражнения. На этом все. Благодарю за внимание. Итак, мы выполнили эти упражнения, а теперь я расскажу свою историю. Я наткнулся на эти упражнения, когда в семье все начали кашлять. Я добавил эти упражнения в комплекс своей утренней гимнастики, и в тот момент, когда вокруг меня все кашляли, я сохранял свою трудоспособность. Буквально 1 день мне понадобился для того, чтобы отлежаться, и я продолжал свою деятельность. Будьте здоровы, подписывайтесь на канал. До новых встреч!